Народ, всем привет, с вами снова канал Donata Cinema. И сегодня мы наконец-то попали в Питер, чтобы начать подготовки к съемкам нашего фильма. Да, Саня? Да. Саня наконец-то купил себе нормальную экшн-камеру, поэтому у нас теперь должен быть нормальный звук на видео. На самом деле, если вы не будете видеть бэкстейджа на канале, это значит, Саня нифига не снимает. На самом деле, это его задача. Как видите, да? Вот кто что должен сделать. Итак, первый этап подбора локаций. Сейчас мы пока днем гоняем на машине, смотрим, где какие дороги у нас есть, где какие параллельные проезды можно снять. То есть, если вы сейчас видите, как на той стороне едут машины, даже еще подальше была дорога, то на камере мы видим, например, вот такой вот кадр. За счет того, что у нас есть офигенно длинный объектив, скажем так, на 300 мм. Поэтому мы можем снимать очень крутые параллельные проездочки. Я вам сказал, мы ездим в основном по делам, но так как мы не знаем, куда ехать. Да, ехать вот так мы и куда-то готовимся. целенаправленно просто нереально. Сейчас мы еще поедем к Костяну, посмотрим на его BMW. Также нам надо будет, скорее всего, сделать полный скан этой машины. Ну, так у нас сканера нету, поэтому нам просто будем фоткать максимально подробно, чтобы можно было из нее сделать изначально 3D-модельку, по которой можно будет смоделить уже полную копию его машины, чтобы можно было потом заменять его машину на 3D-шную машину в таких моментах, когда он не сможет, допустим, ехать боком по трамвайным рельсам. Вот. Но первым делом надо съездить пожрать. Это что за ведро с болтами? Что, готов потягаться? Давай, выставляйся! Костян был настолько рад нашему приезду, что приехал на встречу на час позже. И первым делом мы пошли смотреть его гараж, который, кстати, очень напоминал тот самый подпольный автосалон из игры. Смотри, это уже вообще не та. Вы хоть раз видели настолько детализированную 3D-модель машины, что здесь даже следы от кошек нарисованы? В общем, как сказал нам Костян, у нас есть первая съемочная проблема. Это то, что в Питере у нас идет, как это называется? Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends, да, по тюнингу. То есть, если мы отсюда на ней сейчас прямо выезжаем и попадаемся на какой-нибудь пост-апокалипсис, то мы уже сюда обратно не заезжаем, как я понял. Мы теперь можем не только... Ну, как бы мы едем обратно в город, а Костян едет решать свои проблемы. Да, 5-й уровень розыска. Угадайте, почему она стоит здесь. Все как это, все как в игре, все реально. Когда ты пересекаешь вот эту границу, как в GTA было, если где вот недоступный город, то ты только вот пересек его, у тебя сразу 4 звезды, танки едут, короче, палят вообще везде. Да. Мы даже с нашим съемочным танкером теперь под вопросом. С каким? Не только BMW, у нас и Focus под вопросом. Ну из-за того, что Саня поставил свои бампера вот эти от Ford ST. Витек же сказал, что нужно сделать машину как можно быстрее. Но я и заказал бампер от Ford Focus ST. У нас это все очень В сложно. общем, пока будем думать, да. Приезжай в Луки, там нормально. Затем я принялся фотографировать машину со всех сторон, чтобы впоследствии сделать ее 3D-модель. И чем больше фотографий я сделаю, тем качественнее будет результат. А для создания самого фотоскана я использую программу Reality Capture. Просто загружаем в нее наши фотографии, нажимаем кнопку старт и ждем. Как только просчет был закончен, я получил вот такой результат. Конечно, он мог бы быть и лучше, однако для идеального фотоскана объект должен быть непрозрачным, как, например, окна и фары нашей машины, и не имеющий отражений, как наш кузов. Очень здорово, что существуют такие программы, позволяющие в один клик создавать 3D-модели по фотографии. Но у полученной модели есть два огромных минуса. Во-первых, это далеко не идеальное качество, а во-вторых, это огромная сетка. Другими словами, эта модель будет очень тяжелая для дальнейшей работы. Поэтому нам будет необходимо полностью перемоделить этот обвес с нуля, используя наш фотоскан как референс. И в конце видео мы покажем, что же у нас получилось. Но 3D-моделирование достаточно сложная штука, на которую я в свое время потратил более 5 лет. И до сих пор я узнаю все вот новые и новые фишки в этом процессе. И все потому, что раньше не было обучающих материалов, которые были бы как-то сконцентрированы в одном месте, и мне приходилось постоянно искать всякие уроки, на что уходило достаточно много времени. Но сейчас у тебя есть отличный шанс научиться всему этому буквально за год, потому что в онлайн-школе XYZ стартует новая большая программа под названием 3D-художник. И даже если ты вообще не умеешь моделить, но давно хотел этому научиться, на курсе ты освоишь профессию полностью с нуля.
И в отличие от меня, ты будешь учиться моделить по правильному алгоритму. Кроме того, тебя научат создавать реалистичные текстуры и материалы для своих моделей. Я вот, например, текстуры до сих пор рисую, как динозавр в фотошопе. А эти ребята помогут тебе и научат работать именно в тех программах, которые для этого созданы. В итоге у тебя всего за год появится портфолио из более 20 драфтов, 2 моделей полного цикла и более 5 реалистичных текстур, которые оценит любой работодатель. Кстати, сейчас на все курсы идет скидка 20%, а по моему промокоду ты получишь еще 10 сверху. Переходи по ссылке в описании и открывай свой мир 3D. А мы быстренько движемся дальше, так как Костян уже расчехлил свою новую камеру, которая снимает на 360 градусов. И с помощью нее мы сможем снять крутой план от третьего лица, как в игре. Короче, Костян купил вот такую камеру Xiaomi One R. Будем мы. Да, чтобы попробовать нам снять кадр, как вы все видели, такой от третьего лица. То есть мы думали долго, как это снимать, потому что когда с машины снимаешь, нужно очень короткую дистанцию держать, не везде это возможно. То есть фишка в чем? Эта камера, она вырезает саму палку, а все, что в сторону будет расходиться, оно вырезать уже не будет. Итак, в одной из прошлых серий мы так и не показали, что у Костяна находится под капотом и в багажнике. Под багажником, хочется сказать. Поэтому показывай. Ну здесь, да, был пол под запаску. И он где-то был вот до сюда как раз. Я его чуть сместил сюда, а сюда уже как бы... Костян, где запаска? Зачем? Да нахер она не надо. А я зачем-то из багажника достаю, короче, колесо, меняю. Вот как надо делать. А под капотом у нас, соответственно, обычный стоковый, да, мотор абсолютно V8. Вот, абсолютно проходит все регламенты и регистрации. Да. Отлично. Едем дальше. После того, как я наигрался с камерой, а Саня вскрыл чью-то машину, мы решили, что больше нам здесь делать нечего, и поехали дальше. И последнее, что мы планировали сделать в этот день, это поснимать некоторые планы на набережной с помощью нашего электробайка. Поначалу все шло хорошо, и мы отъехали от машин уже довольно далеко. Но Сане, видимо, стало скучно, и он решил добавить нам веселье, пробив колесо на своем самокате. Случилась очень печальная вещь. Просто пиздон. Саня проколол. Блин, ну вот что могло случиться? Я переживал за заднее. Просто капец. Год я ездил, вообще все песня А то была. в Питер приехал и нафиг. Да, первая проездочка. Сейчас попробуем подкачать все это дело. Да, снимай Надеемся, что просто колесо сдулось. Я еще вот что меня сейчас занесло, а его заломало. А, чуть не упал? Да. Заметьте, у всех поломок на нашем канале и связующее звено Саня. К нашему счастью, Саня заранее додумался купить насос. Жаль, только он к этому самокату не подошел. Как так-то? Он даже сюда не вставляется, понимаешь? В общем, сейчас отправляемся в мастерскую и будем чинить наш Сашкин мопед. Мой-то нормально работает. И чтобы не тащиться пешком до машины, Саня сказал, что сейчас все порешает. Сел на мой BMX и уехал. В итоге я ему отдал BMX с камерой, со всем делом этим. И он поехал за машиной, чтобы уже на машине приехать сюда и все это забрать, чтобы не переться пешком вместе со всем этим самокатом до нашей машины. И вот я думаю, доедет он хотя бы до машины. В общем, Саня до сих пор не приехал. Раз он до сих пор еще не приехал, значит, либо он уже где-то разложился, либо я не знаю что, потому что я вот с самокатом вот так вот наперевес иду. Идти мне еще километров примерно 60. Все нормально. Он приехал, смотрите, он приехал. Да, я по дороге херачил по херу. Еще обгонял автобус на второй полосе. Но на этом наш квест еще не заканчивался, так как был уже вечер и мастерская закрывалась буквально через 10 минут, а нам до нее еще надо было доехать. Правда, когда Саня узнал стоимость ремонта в центре города, он пожалел, что не опоздал. Короче, мы один день здесь, в итоге у Сани уже 3 штрафа. Огромные проблемы вообще. Потом Саня снова достал свой насос, но это уже никого не впечатлило, и мы поехали дальше. Сейчас примерно час ночи, и мне приспичило съездить купить DJI Ronin. Сейчас мы едем через весь город, заодно пофоткаем текстурки всяких витрин светящихся, потому что
Геометрию всяких домов мы можем сделать по Яндекс Панорамам, а вот ночные фасады нет. Поэтому мы едем в ночь. Сначала Саня предложил просто отжать этот Ронин и не платить за него. Но я сказал, что тогда мне на Авито не оставят положительный отзыв. Так что, сидя на картах, мы выторговали скидку в 500 рублей и провернули нашу ночную сделку. Итак, теперь у меня есть Ronin S. Я могу на него ставить вот такой вот огромный объектив. И он у меня стабилизирует аж 300 миллиметров. Причем стабилизирует офигенно. Ждем крутые кадры. Ну а теперь пришло время показать, что же у нас получилось с 3D моделью BMW, которую мы сделали на основе нашего фотоскана. Сразу скажу, что сам я все делать, конечно, не успеваю, и на этот раз с геометрией обвеса и дисками мне помог мой друг. И если вам понравится наша работа, обязательно напишите об этом в комментариях. Погнали! Народ, такая вот поездка в Питер у нас вышла. Вот сейчас вот 4 утра, и мы не спим. Мы хотим спать. Полшестого есть. Полшестого уже? Вообще есть что на полшестого. В следующем видео вы уже увидите наш крутой синематик по второму андеграунду. Ставим жирный лайк, не забываем подписаться и не забываем про тот колокольчик, который там для того, чтобы вы не пропустили новый видосик. С вами был канал Даната Синема. Всем пока. Всем пока.